My name's Yuri, and Меня зовут Юрий. so Кричу shot in в the темноту, dark, you know. пытаясь достать звезду с неба, похоже на то. Привет, друзья! Давным-давно, а скорее тут подходит Once Upon a Time, судьба свела меня с Юрой из Америки. Тогда я продюсировала сюжет об усыновленных за границу для одного федерального телеканала. Шли годы, с Юрой мы сдружились, а его личная история крепко во мне засела. Суть: много лет назад Юру усыновила американская семья, но янки он не стал и годами искал биологических родителей. Дело тут в поисках, а именно про них вы сейчас и посмотрите. Я потрудилась и нашла его настоящую семью. Для этого даже слетала из Питера в Нижний Тагил. Зачем все это было нужно? Сейчас узнаете. It's been a long time, it's been a while. Прошло очень много времени, Very sweet, шанс slim очень chance, мал. but I'm hoping Но я надеюсь, что, может maybe быть, somebody recognizes кто-нибудь узнает меня. Ну что, Юр, здравствуй. Hello. Привет. Это история Юры. Ему 33. Его вторая фамилия Фишер, а первая Бородин. Юра родился в Нижнем Тагиле. Его история типична для целого поколения детей 90-х. Мать по имени Ольга Бородина, она же Солдатова, пила в компаниях. С отцом тоже было неладно. Ольгу лишили родительских прав, Юра и старшая сестра Юля попали в детский дом, откуда спустя 1,5 года их усыновила семейная пара по фамилии Фишер. Так Юра оказался в Америке. Юра ищет своих биологических родителей и родственников уже 14 лет. Then at that time, that's because that's all we knew is Забавный момент. Приемные родители хотели удочерить только одну девочку, мою сестру. for one girl. But then Но в детдоме сказали, что нас нельзя разделять. Они хотели, чтобы нас усыновляли вдвоем. Поэтому, похоже, я пошел по акции «берешь одного, а второй в подарок». Part. Когда Юре исполнилось 18, желание стало непреодолимым. Несмотря на то, что пока они были в детском доме, мать не писала и не навещала их. Biological from memory. У моей биологической мамы, из моих воспоминаний, каштановые волосы, довольно волнистые, вьющиеся. Scars on her. Я искал в первую очередь шрамы на ее лице. But then it's like, Возможно, за это время они могли зажить и стать практически незаметными, я не знаю. Я познакомилась с его историей в мае 19-го. Тогда помочь Юре не удалось, его детский дом был давно закрыт из-за жестокого обращения с детьми. Никто не хотел поднимать документы и архивы со следами уголовного дела. Когда мы монтировали первый фильм об усыновленных за границу, нам нужны были посты Юры в русских соцсетях, чтобы показать его долгие и бесплодные поиски. Под одним из таких постов я увидела старый комментарий. Была такая Солдатова Ольга Александровна, неоднократно судимая, умерла 9 декабря 2009 года. У нее есть родственники, в том числе брат, мне кажется, благополучный. Похоже, на свете живет человек, который сможет помочь. Я помню, что услышал шум за спиной, обернулся. Это была она, мама. Я вылез, и я бы сказал, что побежал, но тогда я еще плохо ходил. Я неуклюже к ней бросился. Медсестра, или кто это был, остановила меня. И, как я теперь предполагаю, она сказала маме, что сейчас неприемные часы и детей не выпускают. Я подумал, что она, должно быть, пойдет ждать в холл. Помню, как смотрел на часы, и когда, наконец, настало время, я оказался там, но ее не было. Я не знаю до конца, это реальное воспоминание, или я сам составил его за эти годы, но это воспоминание, за которое я держался долгое время. Таким поискам мешают две вещи – тайна усыновления и закон о защите персональных данных. Статья 139 Семейного кодекса охраняет право приемных родителей держать в тайне происхождение ребенка, а федеральный закон номер 152 защищает право биологических родителей не быть найденными, даже если их ищут родные дети. Единственный реальный шанс для таких детей – это помощь бывших сотрудников полиции и социальных работников. Вместе с таким человеком, имя которого я раскрыть не могу, я вновь взялась за поиски. Месяцы переписок, созвонов, проверок имен, фамилий и документов. Мы с Юрой 2 года не могли найти ничего о его матери. Но сегодня информатор прислал мне данные Ольги. И сейчас мы увидим женщину, которая родила Юру с Юлей. Даже раньше самого Юры. У него не сохранилось ни одной фотографии. А об этих он пока не знает.
Похоже на мою сестру. Ты ее помнишь? Yeah, Да, I think so. мне кажется, да. I always, from memory. Правда, в моих воспоминаниях у нее были светлые волосы, светло-каштановые или даже светлее. Might have died. I don't know. Do I have her nose? У меня ее нос? Кажется, да. Ну как ты? I'm sorry. Прости, Just a lot. просто так много нужно обдумать. Она умерла в 2009 году. Did I tell you the А story? я рассказывал тебе историю про шепот. Like, Вот представь, ты ведешь машину, и тебя клонит в сон. Ты начинаешь засыпать за рулем. So the last time this happened, Последний раз, когда это произошло, я натурально заснул, отключился, когда входил в поворот. so there's no way I should. И не знаю как, но повернул. Я заснул в одной точке, а очнулся уже за поворотом. А разбудил меня женский голос, который шептал: «Юрий». «Юрий». It was really weird. Да, это звучит очень странно, но это происходило часто на протяжении моей жизни. I don't want to say in my gut. И в глубине души я как будто знал, почему это прекратилось. Собирая по крупицам данные из архивных документов, удалось узнать, что вероятного отца Юры и Юли зовут Юрий Викторович Китаев. Итак, про твоего отца. Это интересно. Очень интересно. Потому что он, скорее всего, жив. И у меня есть его адрес в Нижнем Тагиле. Ваша мама Ольга зарегистрировала вас не на отца, а на свою девичью фамилию – Бородина. У меня фамилия Бородин набита на спине в виде татуировки. Что? Good thing. Так что все отлично, потому что ее невозможно свести. Well, it was just trying to. Я пытался так сохранить воспоминания, чтобы это всегда было со мной, близкое мне. Юрий Китаев действительно жив. Живет в Тагиле, как и большая часть города работает на НТМК, Нижнетагильском металлургическом комбинате. И у нас есть его номер. Звоним ему. Да, алло. Юрий Викторович? Да. Здравствуйте, меня зовут Любовь. Звоню вам из Петербурга, телеканал Лен ТВ-24. Я правильно понимаю, что Юра и Юля – это ваши дети, которые были усыновлены за границу? Ну да. Они оба Нет, ваши? Конечно, 100%, это я могу доказать. Вы скажите, вы есть где-то в соцсетях или, может быть, мессенджер, там, не знаю, WhatsApp, Telegram? Нету, я вообще ничем не пользуюсь, у меня вообще, да. Телефона у Юрия Викторовича действительно нет. Он говорит с нами по мобильному своего брата. И это вскоре станет для нас проблемой. Как мы узнали, Ольга Бородина стала жертвой сцены ревности в областном городке Верхотурье. Проще говоря, ее убил сожитель. Ольга сама много лет прожила в детдомах и была самой младшей в многодетной семье с 3 братьями и старшей сестрой. Для Юры это родные дяди и тетя. Все они живы, и я их нашла. Yeah. Sorry. I am not supposed to. Прости, я не собирался плакать. Почему нет? Кто в такой ситуации не расплачется? Men don't cry. Ну, мужчины не плачут. Oh, believe me, I cried a О, lot. поверь мне, я очень много плакал. Очень много. Like, at work, Когда ты мне написала, я был на работе, и я чуть разум не потерял, думая о том, что я только что узнал. I just found out and thinking about everything. А мне надо было работать, слезы подступали, а я такой: так, думаю о чем-нибудь другом, но еще я думаю, What if а I вдруг disappoint я их разочарую? Нас провожает отличная погода, а мы отправляемся на Урал, в город Нижний Тагил. И там, как мы надеемся, встретим биологического отца Юры и других его родственников. Там его ждет большая семья. В Тагиле нас ждут, но есть одна проблема.
У меня уже несколько недель нет связи с Юриным папой. Его брат не берет трубку. Других способов связи с Юрием Викторовичем у нас нет. Все, летим. Мы на месте. Нижний Тагил, один из крупнейших промышленных центров Урала, с Америкой связывает не только история Юры. Статуя свободы на Манхэттене, подарок французов американцам, сделана из листов тагильской меди. Так гласит легенда. Хотя почему нет? В те годы тагильская медь занимает первые места на всех европейских выставках. Юра! Привет! Hello! Юра, привет! Рада тебя видеть. Прямо сейчас мы в центре твоего родного города. Я покажу его тебе, а ты поделись с нами своими первыми впечатлениями. Wow. It's nicer than I Он imagined. красивее, чем я представлял. I like it. Он мне нравится. Первым делом отправляемся в Дзержинский район к отцу. Нет ответа. Попробуем спросить у соседей. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а мы вот не можем к Китаевым дозвониться в 4-ю квартиру? Можете нас пустить? Попробуем. Хорошо, я открываю. Спасибо. Заходим. Дома никого, но отчаиваться рано. У истории с отцом все-таки будет свое продолжение, но чуть позже. Мы приехали в Красноуральск к девушке, которую зовут Юлия, совсем как Юрину родную сестру. И это неспроста. У меня еще есть сестра Юля, которая названа в честь меня. Оля всегда там говорила, я, говорит, так хотела, говорит, дочку, и все время говорит, почему, говорит, у Светы есть Юля, а у меня нету. И в честь меня она назвала Юлю Юлей. Мне так это вообще очень приятно. Раз Юля есть, значит, надо и Юру. Юра, Юля, Юля. Юлина мама Света старшая в многодетной семье Бородиных. Когда ей исполнилось 18, она забрала младшую сестру Олю из детского дома и старалась помочь ей в жизни и в воспитании двоих детей, которых потом у Оли забрали. Мы смотрели с мамой видео, где вы с ним записывали. Мы сидели, прям ревели. Сидели у меня, мама говорит, ой, как, говорит, похож. Вот прям вот одно. Вот эти вот уши Бородиных, вот. Губы вот эти вот бабушкины, нос бабушкин. Прям непередаваемые чувства, когда вот он нашелся, когда мы узнали, что вот он жив, здоров, и то, что он, оказывается, нас тоже ищет, это было чудо. У Юли уже у самой есть сынок Паша, Юрин двоюродный племянник, получается. Мы приехали не просто так, а подготовились, настроили видеосвязь с Америкой. И сейчас они впервые увидятся со своим родственником из Калифорнии. Привет, Юра. Привет. Здравствуйте, как вы? Все замечательно, очень рада тебя видеть. I'm happy to see you. Я рад видеть вас и Павла. And Pavel. Oh, he understood what I О, said. он понял, что я сказал? He knows English. Он знает английский? Он понимает по-английски, похоже, да? Да, будем изучать английский, чтобы общаться с Юрой. Well, I'm trying to learn Russian. Я попробую выучить русский. And I had a conversation Уже общался with с a friend другом today насчет about этого. that. О, замечательно. Оля была очень добрый человек. Она чистая, наверное, так душой можно сказать. Она всегда относилась ко мне очень хорошо. Ко мне, к маме. Добрая, разговорчивая очень. Была очень разговорчивая. Юра еще помнит в какой-то момент, детское воспоминание, что у мамы были шрамы на лице, и он когда искал... Что это было?
Эту ей порезали ножом в драке. И они долго так с ней остались? Да, так и остались. Да, на щеке был большой шрам. На следующий день нас ждут в другом месте. Ну что ж, мы добрались до Кушвы, это родной город всей семьи Бородиных. И здесь нас должны встретить Юрин дядя и его двоюродные сестры. Пойдем знакомиться. Здравствуйте, здравствуйте. Меня зовут Бородин Виктор Александрович. Бородиной Ольге Солдатовой Китаевой я являюсь родным братом. Не для Юры, с Юлей я являюсь дядей, родным дядей по матери. Меня зовут Анастасия. Для Юры с Юлей я являюсь двоюродной сестрой. Я приехала с работы, заехала к маме. Мама мне пытается объяснить, что вот нашелся Юра, который брат. Сомнений ни у кого не возникло. То есть тут увидели человека, и сразу же было понятно, что да, это он. Тут не может быть никакой ошибки, что действительно это он, это наш родственник. И сейчас большая семья Бородиных впервые за 30 лет поговорит со своим потерянным Юрой. Он с нами на связи из Калифорнии, Сан-Диего. У него ночь, но он не спит, конечно. Я не смогу. Вот. Юра, привет. Юра, привет. Привет. Понимает? Чуть-чуть, он начал русский учить. Я очень рад, что ты ищешь своих кровных родственников. Нашел. Glad I found you. Я очень рад, что я нашел вас. В семье у нас было 5. Светлана, Вячеслав, Борис, Ольга, я. Ну, родились каждый в разных городах. В 69-м году родители были лишены родительских прав. Меня 4-летнего Бориса отправили в город Полевской в интернат, в детский дом, вернее. Ольгу в дом малютки. Юра, как ты себя сейчас чувствуешь? Shy, nervous, Стесняюсь, волнуюсь, счастлив. Пытаюсь не подавать виду, что волнуюсь. Очень много чувств, честно говоря. and it's tough because you're all the way over there. Вы все сидите сейчас там, а я здесь, и это так странно. Я тоже нервничаю, не могу собраться. Спасибо тебе за то, что ты нас начал искать. Спасибо тебе за то, что ты нас нашел. У меня нет братьев, и у меня не было никогда братьев. И тут я испытала, что значит теплые чувства к брату. Это новое для меня чувство. Я его испытала. I never knew Я what, никогда до конца не знал, I guess, family really что на means. самом деле означает семья, And и я старался been принять все это. learning and trying to accept everything. Но для меня It's все kind of стало new to будто me. расставляться по местам. Кстати, Юра, ты в этом доме уже был? Ты был у нас? Приезжали, да, сюда вы с мамой, когда были маленькие? Я помню, как Юру с Юлей привезла мама к нам в гости, и Юра был достаточно такой активный ребенок, шустренький, значит, что-то бегал где-то и сломал мою игрушку. Это была большая красная неваляшка. Обидно было? Ну, я так думаю, что в детстве это, конечно, было обидно. Но вот зато вот это вот яркое воспоминание, оно вот осталось в памяти. Я помню, как они приезжали к нам с Олей в гости. У нас была такая машина, я не знаю, помните вы, не помните, это еще вот конец 80-х, начало 90-х. Такая машина, фаэтон, у нее открывалась вверх, там кабриолет там делалось, она там ездила. Он мне ее сломал. Я сломал ее игрушку?
О да, теперь это многое объясняет. В детском саду в Америке, примерно спустя 2 месяца после усыновления, был учебный класс, и я там все опрокидывал. Я подарила тебе свой любимый свитер. Я говорила ему об этом уже, можно нельзя говорить. Заказали очень похожий свитер, связали ему, да, сейчас. По видео посмотрела женщина, которая вяжет, то есть размер примерно она его представила, значит, и связала. Также кулон «Семейное древо». И когда мы смотрели фильм «Поиски», там был отрывок со стихами Юры. И то есть ежедневник с гравировкой для стихов Юры Бородина «Из России с любовью». Юра, меня интересует твоя сестра Юля. Вы общаетесь с ней, нет? Мы разделились еще в юном возрасте. У меня всегда было чувство, что она винит меня в том, что нас усыновили. Мы жили под одной крышей 13 лет и не разговаривали 11 из них, несмотря на все мои попытки. Она игнорировала мое существование. В конце концов, мы дошли до точки, когда я уже ничего не мог сделать, и я смирился с этим. Сказал себе, что поделать. Но все равно, я думаю, все наладится, и вы найдете общий язык. Может быть, сейчас по нам не видно этого, может, мы выглядим немного глупо, сидя тут четвером с серьезными лицами, но мы будем очень рады, когда ты прилетишь. Мы будем безумно ждать этого момента. Для нас это очень важно, и мы тебя ждем. Людей он сам поймет, какие русские люди, да, какая широкая душа. Ну вот именно показать не только там красоту природы, свозить его там в какие-то другие города, то есть не ограничиваться, да, нашей Кушевой, чтобы вообще показать, как живем, обычаи, традиции. Мы с ним разговаривали по поводу пищи русской, блюд, какие вот он ест. Вот он сказал, что любит пельмени, да, тут уже само напрашивается, хочется накормить его настоящими домашними пельменями. Вот. Ну и стереотипы. Кажется, что вот он приедет, увидит Россию и скажет, вот это вот как серая, с медведями, леса ваши, вот как они себе представляют, медведи-балалайки, что будет именно вот так. Что ж, Юра, в будущем общаться будем переписываться. Я тебе многое напишу о твоей маме. В 1996 году Ольга приезжала в Кушву. Ну и каким-то образом подарила мне. Фотография единственная. Больше фотографий нет. Как ты думаешь, ваша мама, Ольга, она вас любила? Пока я рос, я был уверен, что любила. Но потом прочитал документы, где было сказано, что она совсем не навещала нас. Оставляла детей в квартире одних на много дней. И я такой, а любила ли? По глазам видно было, она тосковала, очень тосковала по детям. Но все это проходило, когда она приходила в компанию старую и забывалась. Она всегда их вспоминала, она очень их любила, она ждала, так и говорила. Я, говорит, я их жду. Они все равно вырастут, они все равно обо мне помнят, должны помнить, они вырастут и меня найдут. Плакала она? Она очень сильно плакала. Ну, чтобы понять ее характер, необходимо назад вернуться. Это в каком положении находился я. У меня есть воспоминания, что когда привезли в детский дом, трудное воспоминание. Ну, во-первых, отобрали от матери в первый же день. Истерика же была у ребенка. Чтобы успокоить, процедуры принимали в ванной, начинали успокаивать, топить. В общем, были издевательства всякие. Ну, вот в этой атмосфере Ольга появилась после дома малютки в этом детском доме.
знали, что у меня есть там сестра-воспитатель, сотрудники знали, пытались, чтобы мы находились вместе. На тихий час приводить меня туда. Потом одна из воспитательниц мне говорила, что они с тобой хорошо засыпали. Ну и продолжал ходить к ними. Помню только вот так, моментами, что периодически в нашей жизни она появлялась, приходила и уходила. И лгать могла, и... В общем, там надо было сколотиться как бы в стаю, чтобы выжить. Вливаясь в любую компанию, а компании были плохие, она ради этой компании могла жертвовать и своими родными. Я думаю, она просто пыталась выжить. Это я могу понять. Но не могу понять, почему она бросила нас, хотя мы ее ждали. Пока-пока, до свидания. Пока-пока. Все, ладно. До свидания. Bye. Пока, Юля. До свидания. До свидания. Потом мы еще долго сидим на кухне и разговариваем о былом. На дворе Пасха, и как-то символично, что все это происходит в светлый праздник. Но пора прощаться, ведь мы все еще не нашли Юриного отца. В Тагил нас везет Ира. Я даже не знаю, это, мне кажется, словами не передать. Это надо прочувствовать. Обычно, когда такое что-то происходит, ты смотришь в фильме, и люди говорят, это не передать словами. Ну а тут ты это испытываешь и действительно понимаешь, что словами это не передать. Такое жжение какое-то внутри. Тепло. Я говорю тепло, а на самом деле странное что-то. Любовь. Мы начали с ним переписываться. Мы первую ночь с ним переписывались, ну, наверное, практически до утра. И я понимаю, что этот человек-то родной. Он мыслит схоже, шутит схоже. Несмотря на то, что живет даже не в России. А в Америку поедете, если получится? Мы уже смотрели, сколько стоят билеты, сколько стоит виза. То есть, если нам надо ехать в Америку, то надо брать либо кредит, либо несколько лет копить, и это будет только на билеты и на визу. Ну, у нас небольшие зарплаты, у нас в городе зарплаты небольшие. То есть это может быть в дальнейшем, когда-нибудь мы станем богатыми и решим его посетить, то, конечно, да, но на самом деле все-таки он живет не в бедном городе. Наконец мы возвращаемся в Тагил. Все тот же дом, те же соседи, тот же подъезд. И та же тишина за дверью. И тут, пока мы планируем, куда поедем дальше, случается неожиданное. Алло. Андрей, здравствуйте. Это Любовь из Петербурга. Хотела уточнить адрес, куда мы сейчас к вам едем, чтобы поговорить про семью, про Юрия. Ага. Ой, сейчас, секундочку. Юрий? Китаев. Китаев. Так, все, мы вашего брата встретили. Все, ага. Мы из Петербурга, мы вашего сына нашли, который в Америке. Можем поговорить с вами? Пойдемте. Но сначала все вместе идем на небольшую прогулку. Надо вывести собаку по кличке Ляна. Давай. Ну, повидаться-то хотите да. по-прежнему? Ну, не против, как не бы. Против? Ну так-то, увидеть. Ну, нет, да. Да что мы сколько не виделись. Я с 3 лет вообще его не видел. Я узнал только потом, что их забрали. Сначала вроде искать начал, а где искать 90-е годы там? Где уже. Забрать хотели? Ну, хотела. Толку. Конкретно даже я не знал, где они. Мне вроде как в Баварии говорили. Я и думал, что в Баварии. А тут вот в Америке оказалось. Чего они обо мне думают? Продал
или что. Вот черт его знает, что они думают. All I've had is my notepad. When things got bad, whether I was mad or sad, I could always call my notepad. В 2006 году на руководство образцово-показательного детдома номер 3 завели уголовные дела, в том числе по статье «Истязание с применением пыток». Я не знаю, что сказать. Я не собираюсь сдаваться. Я просто пытаюсь найти, откуда я и где мое место. Ну вот вы посмотрели кусочек фильма. Что думаете про сына? Мой Юрка, что думает? Между прочим, похож немного. Ямочки. Наверное, из всех сеансов видеосвязи этот самый важный. Сын увидит отца, а отец увидит сына. Что они друг другу скажут? Ну что, Юр, здравствуй. Привет. Я не знаю даже, что говорить. Как он? Да у меня-то все нормально. Все хорошо, че мне. Ты-то как живешь? Ну как бы проблемы такие есть, это, ну, жизненные. Жизнь есть жизнь, понимаете? Ты сталкиваешься с препятствиями, но смысл в том, чтобы их преодолевать. Поэтому не могу сказать, что моя жизнь прекрасна, но могло быть и хуже. Ну и у меня так же как бы было в то время. А сейчас у меня ни проблем, ничего нету. Живу спокойно, с собакой. Ну, Юрка, когда появился, ну, он в больнице его, он остался сразу же там, в больнице оставили. Ольге дали комнату в общежитии. Ну, мне кажется, меня она любила. Поначалу. Потом вот подруги, друзья появились и попивать начал. Все, поехала. А вы детей любили? А Юлька была постоянно со мной. Юру-то я вот говорю, я с Юрой я раза два вот встречался вот так. А Юля-то постоянно вот до 3 лет она здесь была. Тут вот так вот койка стояла. Вот. На этой койке она была. Вольер у нее был этот, сетки, манеж. Манежная сетка. Чтоб не упала она. Не знаю, может быть, это будет слишком личный вопрос. Это был его сознательный выбор быть одиночкой? Ну как, ну сознательно можно сказать. Я такой же. Я еще думал, откуда у меня это? Юра спрашивает, кем работает отец. Объясняем, что монтажником-высотником, монтирует домны. Выясняется, что Юра тоже в каком-то смысле монтажник. Я берусь за разную работу. Работаю руками, ходил на курсы электриков, чтобы научиться работать с солнечными батареями. Занимался строительством, подведением водопровода, плотничал, много работал с деревом. Сейчас я что-то вроде инженера-строителя, занимаюсь поддержанием домов. Может, еще как-нибудь встретиться удастся. Ну, что-нибудь получится, может. Твоей тетке я напишу твой адрес, они, может быть, с тобой свяжутся. Я буду очень этому рад. Ну, Юра, еще не последний раз, наверное, Увидимся. Всего доброго. Я рад, что я наконец нашел тебя. Я думал о тебе и о маме практически каждый день, еще с самого детства.
Я задавался вопросом и рад узнать, что ты жив. Я не хочу терять связь. Хочу узнать тебя. После съемки Юрин отец дал мне ручку, бумажку и попросил записать соцсети и адрес сына. Это хорошо или плохо начать узнавать? Это хорошо. Я ударил по тормозам, успокоился, и мой путь осветился. Сейчас хоть я знаю, что у меня есть сын с дочерью. Живы, здоровы, все нормально у них. Так же и для них, наверное. Они знают, что есть у них родная душа. Ну как я могу себя чувствовать? В какой-то мере виновата. Может, как-то можно было по-другому что-то сделать, что я тогда не сделал. Юля, Юра, я вас любил. И я рад, что вы нашлись. Желаю вам счастья. Не знаю, что говорить. Вроде бы много охоты сказать, а слова вот не идут.